А вы знаете, что объединяет Рокки и Спанч Боба? Ну, конечно же, желтый цвет. Но это только один из признаков их родства. Так, какой же второй признак? Ладно, я покажу, не буду томить. Рокки, ты только не дергайся, пожалуйста. Это вот эти реснички. Эти реснички, спанчбобские реснички. Какие реснички, Ракуша. Ой, ты как орел, Рокки. Рокки Боб. Квадратные штаны.